Хрипы при дыхании у ребенка почему возникает? Хрипы при дыхании у ребенка почему возникает? Любые нарушения дыхания у малыша вызывают особенные опасения мамы. Иногда родители решают самостоятельно справиться с болезнью. Если хрипы у ребенка становятся началом заболевания или остаются после того, как закончен назначенный курс лечения, требуется обязательная консультация педиатра. Прослушивание хрипов. Что такое хрип? Хрипами называют особые звуки, слышимые на вдохе или выдохе. Хрипы, как правило, говорят о том, что в дыхательных путях есть что-то инородное, что преграждает путь воздуху. Проходя через препятствие, воздух сталкивается с ним и приводит в движение. Колебания становятся источником хрипящего звука. Важно, хрипы не являются диагнозом. Это лишь повод серьезно отнестись к проблемам, возникшим в дыхательных путях ребенка. Для того, чтобы оказать своевременно необходимую помощь, важно однозначно определить источник хрипов, причину, из-за которой они появились. Как услышать хрипы? Невооруженным ухом можно услышать очевидные проблемы с дыханием. Когда мама уложила своего малыша спать в острый период бронхита, во время его дыхания она обязательно услышит, как ребенок хрипит. Иногда это будет напоминать свист, чаще всего хрипы имеют хлюпающий звук, потому что возникают из-за огромного количества мокроты в дыхательных путях. Виды детских хрипов. Хрипы разделяют в соответствии с местом локализации: легочные, бронхиальные, трахейные. В зависимости от того, как звучат хрипы, и делят на сухие и мокрые. Существует еще более детальная классификация, с помощью которой можно охарактеризовать нарушение дыхания. Врачи ее используют для определения тяжести заболевания и выявления изменения состояния в динамике. Хрипы могут быть как сопутствующим симптомом заболевания, так и остаточным явлением после перенесенной болезни, точнее завершения острого периода. Тогда они при дыхании у ребенка прослушиваются без повышения температуры и локализуются чаще всего в бронхах. Причина появления хрипов у ребенка. Нарушения в работе дыхательных путей могут появляться по нескольким причинам. Всегда этот симптом является показателем того, что самолечение пора прекращать. Мокрота – причина хрипения, безопасные сухие свистящие звуки часто становятся результатом стеноза бронхов или гортани в ответ на дыхание загрязненным воздухом. Просвет трубчатых ходов, по которым воздух поступает в легкие, значительно сужается, если с вдохом в трахеи и носовых проходах оказываются едкий дым пары химикатов, резкий запах или пыль. При болезнях пищевода также можно услышать, как хрипит горло грудного ребенка. Особенно это актуально, пока верхний сфинктер желудка полностью не сформировался. Он не в силах сдержать молоко или собственный сок, допуская выход содержимого в пищевод, откуда оно легко попадает в верхние дыхательные пути, оставаясь на их стенках и мешая свободному прохождению воздуха. Когда начинать волноваться, если хрипы сопровождаются другими симптомами, характерными для инфекционного воспаления, незамедлительно нужно обратиться за помощью к доктору. Повышение температуры тела, кашель, общая слабость, потеря аппетита, боль в подреберной области или груди, затрудненный вдох, осипший голос. Состояние малыша может значительно ухудшиться в ночные часы. Поэтому, если днем обнаружились хрипы при дыхании у ребенка, сопровождаемые осиплостью, необходимо вызвать доктора, чтобы знать, как предупредить ночью остановку дыхания. Внимание! Главным признаком будущего осложнения является сиплый голос. За ним всегда следует ночная остановка дыхания, если днем не принять меры. Объясняется это тем, что голосовые связки располагаются в самом узком месте верхних дыхательных путей. Осиплость говорит о том, что воспаление локализовалось именно там, где проход для воздуха и в здоровом состоянии не широкий. К вечеру все воспалительные процессы обостряются, увеличивается отечность гортани, полностью перекрывая проход вдыхаемому воздуху. Отек самыми опасными считаются хрипы, доносящиеся из груди. Это означает, что воспалительный процесс локализовался в легких, где скопилось большое количество мокроты. Если ребенку не помочь избавиться от слизи, она станет питательной средой для размножения болезнетворных бактерий, что в итоге перерастет в пневмонию. Опасность хрипов для ребенка. Дети до года имеют дыхательную систему, существенно отличающуюся от взрослой. Кашлевые рефлексы заметно слабее у детей первого года жизни, протяженность бронхов и бронхиол короче, просвет очень узкий. Любое воспаление слизистых оболочек может кончиться отеком, мешающим вдохнуть.
Часто бывает так, что неопасный для жизни ларингит, сопровождающийся раздражающим кашлем, превращается в круп, который может задушить ребенка. Самое тяжелое осложнение – воспаление легких, результат неправильного лечения безобидного вирусного трахеита, который может окончиться очень плачевно. Современные дети не болеют пневмонией, как самостоятельной болезнью, потому что прививка от пневмококка включена во всероссийский календарь вакцинаций. Получить воспаление легких в виде осложнений совсем несложно, если мешать организму бороться с инфекцией. Вакцинация – общие рекомендации родителям. Ни в коем случае нельзя пренебрегать правилами чистого воздуха в комнате, где спит ребенок. Это актуально не только тогда, когда грудничок уже заболел. Предотвратить появление хрипов в легких у ребенка гораздо проще и разумнее, чем от них потом избавляться. Поэтому нет ничего важнее ежедневного контроля показателей: влажность ниже 55%, но и не выше 70%, температура не выше плюс 21 градус Цельсия. Для больного ребенка лучше плюс 18 градусов Цельсия, отсутствие запыленных поверхностей, исключение любой бытовой химии в вопросах влажной уборки. Если заболевший малыш будет дышать правильным, чистым и свежим воздухом, он сам себя сможет защитить от серьезных осложнений любого ОРЗ. Внимание! Подавляющее большинство инфекционных болезней возникает из-за прогрессирования вирусной инфекции. Безрецептурное применение антибиотиков не способно повлиять на ход течения болезни. Задумываясь о том, чем лучше лечить хрипы у ребенка, в первую очередь нужно исключить методы, получившие свою популярность в прошлом столетии. Самая популярная экзекуция в виде дыхания над картошкой не только не полезна, но и добавляет риск травмы дыхательных путей парамы. Термического ожога кожи ребенка, случайно прислонившегося к кастрюле или перевернувшего емкость с кипятком на себя. Мнение доктора Комаровского. Согласно официальной медицинской статистике, такое опасное заболевание, как пневмония, чаще возникает у детей до года в качестве осложнения безобидных вирусных соплей. Инфекция, опускаясь из носа в нижние обозелы дыхательных путей, провоцирует обильное отделение слизи, отечность и повышение температуры. Хрипы на вдохе у ребенка могут говорить о вирусном бронхите, который на 4-5 дней сам пройдет, если организму не мешать пересушенным воздухом и обезвоживанием тканей. Вылечить грудничка можно без применения лекарственных препаратов менее чем за неделю, если часто и много предлагать ему теплые напитки. Если сложно параметры воздуха в комнате привести в порядок по каким-то причинам, можно помочь малышу с помощью ингаляций, основанных на вдыхании небулайзером ФИС, раствора. Важно! Нельзя проводить ингаляции позже, чем за 2 часа до сна. Смягчившуюся и набухшую от процедуры слизь нужно будет выводить с помощью кашля, а карапуз, которого уже уложили спать, делать это продуктивно не сможет. Зато вся семья лишится сна, страдая от хрипов, возникающих на выдохе у ребенка. Обезопаситься от осложнений можно, соблюдая несколько правил. Первым делом из комнаты больного ребенка необходимо убрать все обогреватели. Нет возможности увлажнить, значит, нужно чаще проветривать помещение. Младенцам, младше 3 месяцев, следует при любых нарушениях состояния вызывать врача. Если слышно сильное хрипение за грудной клеткой, необходимо показать грудничка специалисту. Евгений Комаровский убежден, что безобидный насморк имеет все шансы превратиться в пневмонию, если мама не задумывается над тем, почему ее ребенок дома хрипит при дыхании, а на улице даже сипеть перестает. Проветривание, профилактика. Хрипы в легких у ребенка без температуры при дыхании могут быть остаточными последствиями ОРВИ. Чтобы они не стали проводными в мир воспаления легких, необходимо с помощью доктора помочь ребенку продуктивно кашлять, выводя остатки мокроты из легких. Избавить малыша от осложнений и снизить количество заболеваний можно, соблюдая меры профилактики, длительные прогулки на свежем воздухе. Постоянное содержание параметров воздуха комнаты в норме, своевременная вакцинация. А хрипнуть малыш может и от того, что много издавал громких звуков в течение дня. Важно, чтобы родители правильно умели распознать возможные причины нарушений работы органов дыхания. Только своевременные и правильные меры избавят от осложнений. Для того, чтобы не ошибиться, разумнее показать младенца педиатру. Видео